Она перданула, отвечаю. Сейчас, смотрите. Юмор, юмор. Блять, мне 20, сука, лет. Через несколько месяцев мне будет 21 год. Я смеюсь до слез пердежа. Или, точнее... Аж слезы, блядь. Точнее, не с пердежа, а просто звук, похожий на пердеж, пол скрипнул, я ржу. Я такая мразота. Когда же я, блядь, начну самообразованием заниматься, книги читать, блядь. Смотреть интересные программы всякие. Я сижу такой целыми днями. Пердеж, бля.